Йошкар-Ола, последний день осени, 30 ноября. На улице творится какая-то стихия, сильный ветер, все тает, погода как весной, все, снег практически весь сходит, на улице лужи, пешеходные дорожки затоплены. Пришел циклон, который вчера еще бушевал в Турции, а вечером обрушился на Крым, где пострадали люди, машины, деревья повалены. И вот это сейчас все пришло на центральную Россию, в том числе вот на город Йошкар-Ола. Конечно, очень некомфортно, неприятно сейчас ходить по улицам, школьникам особенно, которые идут пешком.